юных лет со своей дочкой. Белолица, черноброва, щечки, как цветочки. Звали Настенька ее, все без исключения. И жилось им хорошо, в этом нет сомнения. Но однажды старый дед захотел жениться. Уж пора на старость лет не степениться. Следующей женочкой. И была старуха та со своей дочкой. Дочку звали Марфой, и была она дивой, некрасивой и злой, да к тому ж ленивой. Свою доченьку старуха только и ласкала, но пачерицу ту то всегда ругала. Заставляла ее делать черную работу, каждый час ей находила новую заботу. Неряха, ты чего расселась? Или хватом по спине тебе захотелось? Всю работу сделала? Или чего осталось? Ух, смотри, ты у меня, Игра, задыхалась. Все, что вы давали мне, матушка, я сделала. Ну так подавай на стол, Марфа не обедала. Скот накормишь, все польешь. И чулки вязать начнешь. А потом пойдешь ты в лес, хоть бы взял тебя там бес. Кушай, моя душенька, милая Марфушенька, надо поправляться, милая, стараться. Твой растущий организм в диетах не нуждается, а с едою витамины лучше усвояются. Хоть куда, вот иду по свету, подходящей все невесты до сих пор мне нету. Но я тебя, красавица, найду. Пусть я леса дороги обойду, и будем жить не попивать с тобой, как повстречаешься ты где-нибудь со мной. Что за голос? Просто диво, кто поет так красиво? Покажись ты мне, девица, или есть чего стыдиться. Ты не бойся, не обижу, где ты, я тебя не вижу. Это ты поешь здесь песни. Верь, мне нет тебя чудесней. Ты подходишь для меня, как скажи, зовут тебя. Кричит Настенька, она вот Настенька и мачеха зовет. Что ты делаешь в лесу? Я дрова дома несу. Ты позволь, я помогу. Ой, не надо, побегу. Если мачеха увидит, то тебя возненавидит. Постой. Вот, возьми. Спасибо. Жди здесь завтра ты меня. Буду ждать тебя всегда. И эх. Почему? Надо ж, Настенька-то явилась и совсем не запылилась. Что стоишь, разинув рот? К нам народ сейчас идет, чтоб Марфушеньку смотреть, жениха ей приглядеть. Мама, спрячь Настеньки косы и лицо ее закрой. Да, мой птенчик, клинчик, спрячу и займусь с тобой. Я тебе люблю.
маманя, поживее и давай покрасивее. Да, доченька, да. Принцесса. А кто? Королевна, душенька ты у меня. Ну, дочурка дорогая, замуж выдадим тебя. Говорили люди все, что невесты у вас две. Здесь же видим мы одну. Я другую приведу. Настенька, милашка, вот она, очаровашка. Нет, спасибо. Лучше это. Эй, маманя, дай конфетку. Нет, Марфушечка, потом. Мы гостям покажем дом. Прошу. Здесь у нас гостиная, здесь ванная. Здесь у нас комната Марфушечка. Хватит. Покажи-ка нам, девица, в чем еще ты мастерица? И кухарка, и швея, это доченька моя, шьет и вяжет, убирает, даже отдыха не знает, а готовит, объедение. Я подам вам угощение? Нет, не надо, пусть сама подает на стол она. Сама? Сама, сама. Сама? Сама, сама. Сама? Да сама, сама. Ну, доченька, ну почему это у меня дура такая? Да, мы видим, в чем тут дело. И коса-то поредела. Мы пойдем в соседний дом. Может, есть место в нем? А коса-то поредела. Надо Наську извести, в темный лес ее свести, пусть погибнет она там. Ты, Марфушенька, права. Эй, старик, поди сюда. Бегу, женушка. Два? Не дождешься никогда. Ага. Слушай, дед, такие дела. Душечку, Марфушечку замуж вновь не взяли. И вино печеный, дай лишь сожрали. И считаем мы во всем Наську виноватой. Ты смотри, что это она, ведьмою проклятой. Наша ведьма, за ту сторону совсем, видно всем, что она добра, красива и приветлива на диво. Вот Марфушке поучиться, хватит ей ограниться. Марфу ты ругать не смей, сиротинушки мы с ней. Все настолько обижают, как живется нам, не знают. Ладно, будет все видеть, что ж нам делать, как нам быть. Настенька, отведешь ты в лес и смотри мне, без чудес. Как я дочку отпущу? Да ты. Что? Молчу, молчу. Если дед меня обманешь, пожалеешь ты о том, я тогда тебя и Настеньку сосвету живу вдвоем. Ну, мне уже у детки маленькая. Делать нечего. Гостились, путь дорогу снарядились и отправились вдвоем самым длинным лес путем. Видишь, старуха учудила, погубить тебя решила. Мы пойдем обратно в дом и устроим им погром. Идем. Батюшка, прости меня. Сгубит ведь она тебя. Раз судьба моя такая, значит так тому и быть. Кто с украбе здесь сидит? На Снегурфами глядит. Здравствуй ты, Снегурочка. Здравствуй, дорогая. Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Да, Снегурочка, тепло. Очень милое тепло. И сейчас тепло? Да, Снегурочка, тепло.
очень милое тепло. Кто привел тебя сюда? Что сидишь ты здесь одна? Я пришла сюда сама. Как зовут тебя, дитя? Настенькой зовут меня. Что с тобою? Замерзаю. Нет, дитя, спасу тебя я. Это ухо, выходи! И меня ты не гляди! Тебе больше не позволю! Что случилось? Что такое? Ты что, дед, совсем сдурел? Или с горя обалдел? Вот сейчас тебя лопатой! А я что? Я ничего. В дом вступай ты, старый дурень! Не смеши тут никого! Сколько можно еще ждать? Настя, пойду искать. Только вот куда идти, ведь не знаю я пути. Ладно, прямо я пойду. И кого-нибудь найду. Долго шла, не знаю. Да и вам знать не желаю. Только вышел он туда, где жила Баба-Яга. Просыпайся! Встань-ка передом ко мне! В гости я пришел к тебе! Кто? Здравствуй, бабушка Яга! А, Иван никак пришел! Что ж ты сразу не зашел? Помоги, Яга, ты мне! Чем помочь тебе? Настю надо мне найти. Только вот куда идти? Что за это получу я? Ничего. Ничего? Найди себе другую. И не мучь старушку. Не верти избушку. Ты мне, бабушка, не верь. Если можешь, помоги. Не нужна двойня. Не груби. Скажу тебе. Ты зайди ко мне на чай. На вопросы отвечай. В баньке я тебя попарю, а потом печи зажарю. Лиза, мне там надоело. Не, бабуленька, спасибо. В баньке ты меня попаришь, а потом в печи зажаришь. Ты хитер, Иван, на диво. Ладно, вот клубок бери и скорее уходи. Вот спасибо вам, бабуля, золотая вы ягуля. Спасибо, век не забуду. И я тебя. Пошел Ваня за клубочком, шел по ямам и по кочкам, через горы, по полям, по болотам, по лугам. Он нашел снегурки дом и увидел Настю в нем. За любовь и за добро.
До свидания, будьте счастливы, я вас вместе в гости жду. Ничего я не пойму. Настенька ведь давно замерзла в дремучем лесу. Ошибаешься, старуха. Настенька моя жива. И счастлива, и богата, жениха себе нашла. Говори, проклятая ведьма, кто дал? Снегурочка. Собегай меня, маманя. Собегай, ведь закричу. Жениха, подарки, шуб. Все хочу, хочу, хочу! Да, доченька, да. Собрала старуха Марфу в дальнюю дорогу и уселась ее ждать прямо у порога. Дед тем временем Марфушку прям под елкой посадил и оставил там дурнушку, быстро к дому покатил. Кто в сугробе здесь сидит, на снегурку не глядит? Тепло ли тебе, девица, тепло ли тебе, красная? Ты что, снегурка, обнаглела и с морозу, и с морозу. Видишь, ручки все замерзли. Шубу дала бы, ободрела. Мне с тобой неохота разговаривать отвести. Ах, тут вот. Ну, давай, гони подарки, жениха в тебе нести. Ах, тут вон какое дело, лишь подарков захотела. А ну-ка быстро уходи, и мешок свой прихоти. Уходи, пока цела, а то быстро заморожу. Фу, какая рожа. Вот дела там, вот дела. Ой, Марфушка там идет, она даже не идет. Стоп, за нами глянь, идет она людой. Свадьбу в тот же день сыграли и Снегурку в дом позвали. Вот и сказали.